Добрый день. Меня зовут Тамара Тайсумова. Публикуюсь я чаще всего под псевдонимом Медина Исабаева. Я жила и училась в городе Грозном. Состою в Союзе журналистов с 2004 года, также с недавнего времени и в Союзе писателей. Стихи и прозу я пишу со школьных лет. Показывать свои работы стало много позже. В основном мои стихи и рассказы имели публикации в журналах «Нана», «Войнах», «Орга», в газетах с 2000 года. А также стихи включены в сборники «Созвездия», в роман Галины Вязовцевой «И не упорхнуло счастье воробей». Также в литературном журнале «Северный вестник», Санкт-Петербург, журнал «Яздархо», Чеченская республика и также в других изданиях. Мое образование пришлось на годы советского времени. Любовь к поэзии, привитая учителями. Это переписка в школьные годы с Союзом писателей. Мои стихи, они для моих современниц и для тех, и от тех, кто рядом, кто живет такими же тревогами и чаяниями, как и я, кто пережил и переживает все, что происходит в нашей республике, порой очень нелегкой нашей жизни. Я не люблю, когда все, что я пишу, привязывают лично ко мне, к моей семье, к моим близким. Нужно все-таки уметь абстрагироваться от личности пишущего. Я пишу о нашей отчизне, о своих и наших предках, о любви и патриотизме. И, конечно, о привязанности, о симпатиях, о любви и верности людей друг к другу. Я собираю материал для своей книги. Многое пропало с известными событиями, но надеюсь, что для любителей стихов останется память и обо мне на их книжные полки. Сегодня я постараюсь прочитать вам свои стихи. Помимо стихов у меня есть публикации рассказов в указанных журналах «Войнах» и «Нана». Рассказы такие, как «И каждый раз навек прощайтесь», «Новый управдом», «Хазадахар, мерза безом», «Рассветы росные», «Письмо Марины к Рамзану», «Есть юноши в горных селениях» и так далее. С вашего позволения я прочитаю вам свои стихи. Может, снился мне сон, или голос был чей-то извне, но в селении одном дом знакомый привиделся мне. Чистый двор, а в конюшне дед кормил дорогого коня. У ограды старушка, в честь которой назвали меня. Пахнет хлебом тот дом, и на лицах божественный свет. В этом доме отец прожил жизнь до предсылочных лет. Сколько бурь пронеслось над селом, сколько горьких невзгод. Вот отсюда начало мое, отче дом, Исабаевых род. Солнце ласково грело, здесь хватило бы счастья на всех. Я смеялась и пела, и ручьи уносили мой смех. Дед сказал, где бы жизнь ни носила, помни, в холод и зной наша боль, наша вечная сила, наши корни в селении борзой. Может, сердце болело, или корни зовут по весне. Мне казалось, я пела, оказалось, я плачу во сне. В ссылке умер мой дед, здесь отец отошел в мир иной, но живет их завет и любовь их к отчизне со мной. Я молитву прочту, я скажу слезы перед грозой. Сын спросил, хочешь, мама, утром вместе поедем в Борзой. Эта песня отца в моем детстве так часто звучала, что наполнила болью неокрепшую душу мою. Их везли на чужбину, а вослед им отчизна кричала: «Не забудьте, родные, возвращайтесь, молю». Стон родимой земли, крики птиц поднимались до звезд, бесконечные грозы к земле опустевшей неслись. То ли плач матерей, то ли стонет вожак паровоз, а колеса стучали вдали, кому смерть, кому жизнь. Кому смерть, кому жизнь. Я впервые на родину еду,
Край отцов нам ковры из цветов расстилает к ногам. За убийство народа никто не притянут к ответу. Мы вернулись, отчизна, к холодным своим очагам. Синим вечером летним снова мирно распахнута дверь. Зарубцуются раны, раны горьких, бесценных потерь. На соседнем дворе напевает старик: память детства во мне задрожала. Но не дрогнет рука старика, что считает зарубки кинжала. И пусть весь мир заседает, гадая, что в Чечне за народ, разве им перескажешь, как в Шатое шиповник цветет? О ты, моя волнующая лира, повсюду я узнаю голос твой. Средь скорбных плачей или среди пира ты оживишь души родник с собой. Скользнет перо по белоснежной глади, взлетят на ветви слоги соловьи. Вас, не лишившие меня земной награды, родители, Господь благослови. О ты, моя тоскующая лира, мой поводырь в сплошном хаосе дня. Из лабиринта горестного мира тропой поэзии спасаешь ты меня. В запечатанных в энном столетии сосудах прокисло вино. Понапрасну знать кравчие крепости ему обещали. И рассыпались, выцвев на столике, письма давно. Оружейные почти проржавели мечи и пищали. Но не выцвел над озером тот голубой небосвод. В одичавшем саду пламенеет закатами розы. И как даренный жемчуг еще перламутровой росы, и волнующий шепот сливается с шелестом вод. Может, в замке не я, но как трепетна песнь соловья. Может, это мечты, но как сладостно пахнут цветы. А в другой стороне, под горою, дымят очаги. В белопенном саду распеваются дети и птицы. И коня напоив у реки, ждет невесту джигит, и кольцо протянув, опускает горянка ресницы. В старом парке, на горной тропе я следы берегу, обогренные в годы лихие безвинною кровью. Одного лишь понять ни умом, ни душой не могу. Где же раньше была я, озером, небом, травою? Или это не я, а бессонная боль бытия? Или это не мы, а бесстрастные воины тьмы? Упрятаны соленья и варенья, картофель, лук, ах, хватит ли до нови? Цыплят считают осень у двора, а за окном чудесная пора. Оставьте спешку, суету, сомнения. Явилась осень, время вдохновения, уму и сердцу нежная сестра. Не степь сухая, роща и дубрава роняют лист за домом у пруда. Туда приходит Пушкин иногда, а по тропе из памяти и славы прекрасно, как созвездие вдали, спешит к нему навстречу Натали. С верою все сбудется, скоро или долго. Трудятся и трудятся кружевные пчелки, на судьбу не жалуясь, истово, с любовью, созидая, радуясь, возрождаясь снова, не ища признания, не вздыхая горько, обретают знания трудовые пчелки. Очи, брови, стрелочки, косы или челки, милые чеченочки, золотые пчелки. Мне учитель сказал: твоя лучшая песня не спета. Я не зря похвалю, но должна ты за это вдвойне записать ноты звезд, что звучали в ночи до рассвета, рассказать краски птиц, что мелькали однажды во сне. Мне учитель сказал: стихотворная боль безысходна, ты не жалуйся больше об этом уже никому. Это сила твоя, безрассудно ее не расходуй, это счастье твое, будут песни порукой тому.
Над зеленой землей промелькнут наши души, как тени. Для других повторится пора золотого цветенья. Жаркий день над ручьем, опустилась прохлада. Там поют наши песни подрастающих бардов плеяды. Мы услышим с небес и поймем, это наша награда. Я тебя удивляю, чем же я удивляю тебя? Ах, живу не по летам, я пою и тоскую, любя. Я, как семечко в землю, упала однажды весной и с трудом прорастала, и стала зеленой сосной. Я тебя удивляю, что к небу взметнулась стволом. Может, в жизни другой и была я рабочим валом. Но сегодня я зелень и пламень, я цвету и горю, и с отчизной родной на одном языке говорю. Все мои юбилеи свиваются в кольца года, в облаках моя крона, а корней ласкает вода. Не кори, не пили, мне по сердцу такая судьба. Не тебя удивляю, я всю жизнь удивляю себя. И ничего удивления, и ничего утверждения тут ни при чем. Ведь чеченка от века была, верная дочь Нахчича. Не обели мои грехи, пороки, и не спасай меня от смертных плах. Коль оскверняю я твои истоки, ты покарай меня, Аллах. Для современниц милых робкий стих спешу сложить, ты дал мне эту силу. А беззаветность снов и чувств моих я тихо унесу в могилу. Ах, мы не ангелы, но ты, единый, писал сценарий женщине земли, чтоб все надежды Макки и Медины в твоем саду, как розы, расцвели. Я куплю себе шелк, яркий-яркий, как поле в цветах, и сошью себе платье. Это будет не платье, ах, потемнеют глаза, словно омуты после дождя. Стану я веселей, так бывает со мной иногда. Эту красную розу, неразгаданной тайной дышащую, я поставлю в бокал, одиноко и нежно звенящий, и поставлю пластинку с арией Порги и Бес, и уйду, улечу за мелодией в сказочный лес. Ты в далеком селе рано утром пройдешь по росе, сожалея, что горы на рассвете увидят не все, будешь горько вздыхать, вспоминая погибших ребят. День рождения свой ты не станешь без них отмечать. Нераскроенный шелк под ладонью мерцает, струится. Знаю, жив и здоров, остальное, наверное, мне снится. В заповедных лугах птица счастья встречает зарю. Что мне шелк, что мне, ах, я соседке его подарю. Темно-красная роза одиноко в бокале стояла. С днем рождения твоим я тебя и себя поздравляла. Я знаю, я все это знаю. С тобой обрываются нити, пора молодая, и скоро забудутся сны золотые и сказки, и скоро пора надевать благочинности маски. Так долго краилась и шилась, и снова в заплаты. Года мои переитожат, как цифры зарплаты, но то, что останется вечная любовь неземная, я знаю, не спорьте, я знаю. С рассветом на травах опять засверкает роса, и птицы на тонких ветвях подадут голоса. Спасибо тебе, что так долго царила весна. Мы будем с тобой неразлучны, я знаю, я знаю. Поэту Абу Исмаилову. Болезненной душой устанешь или телом, или смутит тебя потусторонний взгляд. На тайную тропу случайно между делом ты мысленно идешь и движешь время вспять. Заветную тропу, храня от хороводов, от пагубных речей стараясь уберечь, невольно становясь жильем громоотвода, фильтруешь на добро отчаянную речь. Заветная тропа у твоего порога, заметная печаль струится из очей, и все твои слова всегда во имя Бога, и все твои стихи
бессонницы ночей. Да будет жизнь светла, немало и немного, как помыслы чисты, как строки для добра. Я знаю, вы поэт, таких у нас немного. Примета — лунный свет на острие пера. Я останусь одна, как трава у дороги, как птенец в темноте в разоренном гнезде. Где-то птица в ночи закричала в тревоге, мне ее не найти никогда и нигде. Я останусь одна на огромной планете, будут ветры в наш дом опустевший стучать, как идут по чужбине безродные дети, так по жизни идти мне без тебя, моя мать. Ночь последняя нам волей Божьей дана, в море боли песчинкой я останусь одна. В лунном сиянии тихо тоскует зима, в городе этом, знать, прописалась она. Крыши папахи, окна глазницы грустят, снятся им дети, смехом наполненный сад. В городе призраков снежный кружит хоровод, стал перелетною стаей чеченский народ. Польский, турецкий учат язык малыши, слезы роняя, мамы считают гроши. Нет, я не плачу, не спорю, жизнь — это жизнь. Только катками стальными по жизням прошлись. В окнах глазница застыла большая беда. В инии синем стонут, зовут провода. Девушка, соедините, вот номер и имя. Ждет Нохчичо, возвращайтесь обратно, родные. Наползает туман на разрушенный город, но в домах огоньки, расчищается путь. Пульс Чечни наполняется, слышится молот. Это в общем масштабе, но ты не забудь. Может, пасмурным днем небо хмарью затянет, да военной тоской заволнуется грудь. День вчерашний забудется, лучше настанет. Это в общем масштабе, но ты не забудь. Будет город цвести на аллеях без счета, будут дети расти, продолжая наш путь. Это наша земля, это наша забота. Этот день я запомню, и ты не забудь. Шупурбан смасях нохчимата юшерерс вайт. Може чугюриано хакарду кертарагат, гила чуэлано хаютса пандаран ад. زامن دوك شيل ديش قاتشربه داخرا كات برك الله حونا دوك أتم تدلي حوكات لقينا شيوزا أحعام ورنا تحول ديش سقط باخ مقاتشم بيش دوغة عدلرنا زقت سنبيحك بحونا دوك حلخي حدلرنا كات شرل الزامن خسيخوان تادورة السحت ويلنا شغيغنا شيسري كيخة تشتاح بيشر غسنا خيري إشلوز واشخيتاح برك الله حونا دوك أتم تدلي حوك أد ما خلق الليرة مجدلر ويلني غد لا من خسنا دعيود الزامة دحر خان يأح وتسقوشنانا جين راح أزخزنا دحل تيوغا أجرى يوشتشح سخيدي آغو أحينا ويلنش سكويرتا حيزة صبرزخ أغسو صغيلة تيجة غيلة شبولرتسا أحدنا نيقش هو رحان لرتسا دك شغال ديكا يحسبت آمتش دقليوتسوش سيرلا بيرا ليحليلنش ديلش دكرلا حعينا هسمش لات تعشيلة حتشوح تسجيتشا دوكر زخديلا دنيان شو عباستيو صدق شو حتشيلا حنشور تغدق يولي تشوير زغيلة صوبر اختيوخة صغيرته نانا أنا ارتشق يلق بيركتيا زامة داخر النوقع سقاتشوش جمالي ويلنا شقيلخش دوت دلي أحسن كوجي تاتشا سالي الله قوالمنا يالخش تعول شوغيغا نشقوليو قيتشنا بيلم يخيتا بيتشا ويلنا شحوليو سونم سين بيتيخ قغيتا هيلن يحتسقيتش اي بيتشو كيرح تعالخدوا قيرة ديتلو شغيلة خملا قودتش داخرا حيرو إحرة إيترة يالخي يشخيلة شلخونش تعيمش دمخ إيش ديرش دقزق يجرنا خيبرش كيدش ديخنينخ استنا خيدا يش إيرش حيرتشوشو كيرتشوشو داخرن كيرح
الخزر ديتي حديقة سنكانا هتي أغيرتحو البينور جيتا بعيشر الزاميو حمسرا نانا تصدمة تصديرش قستش سنبيتيخ مجدل بيشر جينش تشقدولي سندش وغينش ويقستش حمسرا نانا مجوغ السيخي لزامة دقليوت سشبير اللي تيرا بعرخش أسليش ديرا عوجل لسيوت سحوق إسو غينشا دحلة تيسو ويلنش دوق أوخش قردش لحسينوش أدوخش دديني دعيود الزامة سحونسو يلغى يشنانا داخر دو حمصو تيرا خيدر ياسويشنا إيرا نانا سكورتي كجديليا آلحة آجنن إلي تد عصي بيت شي ترداد يرزدا ديل ريس خيرش لدور هادي كويلش